Ми легко, ви дитини, ми робити, ми навіть виховані. По 6-10 тисяч пополони. руки на середини з проведення. Після чого проводиться поверхнева первої. Він повинен виконати перевірку зброю, нові нападника забезпечення, казати, полізарно вже прямо до нас, прямо з переводом добезпечення зони та за забирання ворог. Складу отримає війну цілуго контакту. Шокування зміни відсотків пересування від цього шукування який забезпечує рівновірної круговий област. Крой был лируированный на базе израильского пистолета. С поля дыдя. У них. Абнада. Вы танкиры, ну то есть у вас наверное на данный момент сделано. Да. Вот. Ведется стрельба. Приём. И теперь работы вот, вот сейчас мы разбираем засобы индивидуальной защиты с разных ракурсов что э, визуально упрощает обучение полностью разобрать детали и компьютер выдает так как вы нам рассказывали результат не да. обманет Game. Do you have so some kind game. of a form of assessment how they uh, are? Say statements, uh, everything. Yes. White for uh, black uh, surface and uh, uh, product surface. Uh, you are just taking fingerprints, or uh, to take the fingerprint in a bathroom where this wet. What about the uh, footsteps? Uh, we have here.

Это сайты, которые несут в себе продажу оружия, наркотика, общезновения к нам обращается практическое подразделение, которое полный анализ. Да, полный, абсолютно полный анализ. Банкомат, который нам подарил один из банков э, Украины, практические подразделения. Э, принцип работы. Песочная терапия, это и системная расстановка, в и... Москву. Очень много работы сделано в Академии. Э, очень... Э, Городок для деток, ну в том числе там детки, но кроме всего прочего. Комната это аудитория это понятно. Да, но бы частичный. Да. Вот Поэтому комната, как вы видите, она сама по себе небольшая. Занимаемся. Привет, это привет. только на условиях. Ну, по нашему населению. Сюда вот обращаются там, наших там, преподавателей. Они, собственно говоря, и, и, и занимаются всем ну, Николай, давайте продолжим. что у вас еще все впереди, у вас очень большая дорога. Мы погибли при исполнении служебной запряженности. Те, которые занимали место, вот, как в вот, Таиланде бы... наши заняли пирамиды. В Тайване, Тайвань, Тайвань, Тайвань. Вот, вот, да. вот международное дело. Проходи, что они в 2000-х, в того времени. Вот так. Нет, нет. И за а, то, что мы с первого момента до того, что мы начинаем наши отношения и дел Грузии является большой честью находиться сегодня. Я хочу подчеркнуть, что у Харьковской академии есть огромный потенциал на будущее развитие. Потому что та огромная работа, которая была уже проведена под руководством господина ректора и всем личным составом, способствует тому, что э, академия э, вы, вырастывает очень большое поколение для министерства внутренних дел Украины. Это Академия, у которой есть не только ресурс человеческий огромный, но есть и очень большая инфраструктура, которая дает возможность развивать те навыки, те знания, которые важны для тех людей, которые завтра должны заниматься охраной порядка в, наших, в Украине и в наших странах, и соблюдать права человека и защищать их. Я хочу поблагодарить э, господина ректора и весь личный состав Академии за теплый прием. И я думаю, что у э, наших отношений Академии Министерства внутренних тел Грузии и Академии Харькова очень большой, большие перспективы в плане развития разных направлений, что будут способствовать улучшению, углублению отношений наших стран. И что самое главное они будут ориентированы на улучшение тех образовательных программ, которые в наших странах проводятся. Я хочу выразить свою благодарность и заверить, что это партнерское отношение даст очень большие плоды в ближайшее будущее уже. Я думаю, что сегодняшний день важен для Харьковского национального университета внутренних дел. Мы заключили договор о сотрудничестве с Академией Министерства внутренних дел Грузии. Академия она одна в Грузии, и она аккумулирует в себе все силовые структуры, которые там есть. Этот опыт нам полезен. Опыт нам полезен еще потому, что мы находимся на востоке Украины. И у нас очень большая граница и с Российской Федерацией, и с зоной проведения антитеррористической операции. Поэтому опыт очень интересен. И сегодня наши пограничники из Харькова ездят учиться в Хмельництве, еще куда-то ездят. Мы могли бы аккумулировать эту всю деятельность то есть, э, здесь, в Харькове, и могли бы учить не только полицию, могли бы учить и другие силовые структуры, которые есть в нашем Министерстве внутренних дел. Ну и, э, вот. Мы посмотрели структуру из презентации и стало ясно, что очень много внимания уделяется практическим вещам. То есть там мало теории, есть тренинги, вот, и причем тренинги на самом высочайшем уровне. И вот преподаватели проходят подготовку, в том числе за рубежом, вот, и в Соединенных Штатах Америки, которые сегодня, кто бы что ни говорил, но это главный наш союзник, главный наш пар партнер. Вот, в тех реформах, которые идут вот, и в Министерстве внутренних дел Украины в том числе. Поэтому опыт Грузии, которая эти вот, реформы начала раньше, вот, и я смотрю, что они идут успешно, он для нас очень интересен. И я считаю, что сотрудничество, которое сегодня мы начали, оно очень и очень перспективное. И надежды на это сотрудничество я возлагаю серьезные, глубокие ну вот результатом станут результатом этого сотрудничества, может быть, только одно более высокое качество наших выпускников. Они будут более профессионально подготовлены и смогут лучше защищать права, свободы наших граждан, целостность, вот, суверенитет нашего государства.